Ну вот таким нехитрым способом, при помощи давления воздуха, мы легко и просто очистим грязь вокруг эмульсионной трубки, не выбивая, не изымая. Короче, легкий способ. Обычный воздух и бензин. И отмывает канал эмульсионной трубки, вокруг эмульсионной трубки. Я для подстраховки сижу 5 минут, чтобы наверняка. Но скажу вам, эта тема работает, она рабочая. Я так очищал. Просто я после чистки выбивал и смотрел эмульсионную трубку. И там все чисто.